За що любити країну? За те, що вона є. Це наша земля, і якщо ми її не будемо любити, то ми її не будемо боронити. Сила України заключається в свободолюбівому народі. Ото і все. Любиш ні за що, то а вопреки. І любишь, потому что это твоя родина. Как ее не любить? Это, я всегда вот возмущалась, когда люди, допустим, что-то, ну, вот, допустим, или мусор, это, или что-то делают. Я говорю, послушайте, ну, вы в своем доме это все делаете. Вы считаете, что это квартира и все на этом, да? Нет, это не только ваша квартира, это ваш дом, это ваш город, это ваша улица, это ваша родина. Для того, чтобы здесь жить и работать, здесь есть все, хотя бы за это можно любить. Украину люблю за все. Вы знаете, я еще раз повторяю, я сама из Беларуси, люблю украинские песни, я люблю вышиванки, я люблю украинский народ, трудолюбивый, красивый, хлебосольный. Вы, вы знаете, наши свадьбы или какие-то там мероприятия, три ряда наставят, женщины самые красивые. Мои белорусы приезжают и говорят, ну вот у нас тоже же белорусские женщины, ну у вас женщины, даже в возрасте они красивые, особенная. Здесь всегда уютно и тепло. Да. Люблю за то, что в ней появляется тот народ, частью которого я хочу себя считать. Я не могу представить даже, как можно не любить свою страну. Украина это все. Это и, и футбол, и спорт. В общем, в общем, и красивая земля, где есть море, где есть горы, что еще надо для счастья. Если честно, до ситуации в стране я не понимала, что... Я могу сейчас громко сказать, что я патриотка своей страны. До этого я не понимала, даже не думала об этом. И нужно сразу развивать патриотизм, я считаю, чтобы потом не было проблем всяких. И нужно приучать людей, чтобы они сразу же любили от рождения свою страну. Я люблю свою страну за все, за, за то, что я здесь родился, за все. Потому что я здесь родился, это моя страна, как ее не любить? Мать, Родина, это нужно любить.